Уважаемые коллеги, сегодня с 15 апреля вступил полностью в силу закон о прокуратуре Украины, который был принят два года назад и вступал в действие поэтапно. На сегодняшний день можно сказать, что закон действует полностью. Этот этап знаменовался тем, что в структуре органов прокуратуры должны начать функционировать два вновь созданных органа. Один из них это орган самоуправления прокуроров, называется Рада прокуроров или Совет прокуроров Украины, который избирается, состав которого избирается Всеукраинской конференции прокуроров Украины. И новый орган управления, это квалификационно-дисциплинарная комиссия прокуроров Украины, состав которой также избирается на конференции. Что себя представляют эти органы, как они формируются и их полномочия? В двух словах. Совет прокуроров состоит из 13 человек. В состав делегируется от Генеральной прокуратуры два представителя, от региональных прокуратур четыре представителя, пять представителей от местных прокуратур и двое от высших учебных заведений. Итого 13 человек. Полномочным этот орган может быть при наличии 9 членов э, Совета прокуроров, то есть можно принимать соответствующие решения. Э, ш, какие полномочия у э, Совета прокуроров? Ну, в первую очередь они рекомендуют кандидатов на назначение увольнения э, прокуроров на, на, адми на административные должности, рекомендуют <coughs> генеральному прокурору назначить того или иного руководителя на административную должность, обеспечивают вопросы независимости прокуроров, а также рассматривают обращение прокуроров при наличии угроз такой независимости в отношении прокурорских работников. Кроме того, к их полномочиям также относятся и Обращение относительно ненадлежащего выполнения прокурором своих обязанностей, если он занимает административную должность. Квалификационно-дисциплинарная комиссия она состоит из 11 членов. Пять представителей назначает Всеукраинская конференция работников прокуратуры. Два человека назначаются съездом представителей юридических высших учебных заведений, одного съезд адвокатов и три представителя назначает уполномоченный Верховного Совета Украины по правам человека. Изюминка всех двух этих органов состоит в том, что быть членами этих вновообразованных органов могут быть, могут быть рекомендованы и избраны на всеукраинской конференции прокуроров только прокуроры, которые не занимают административные должности. То есть те полномочия, которые регламентированы законом, будут исполняться рядовыми прокурорами. Если говорить о полномочиях квалификационно-дисциплинарной комиссии, то это в первую очередь отбор кандидатов на должности прокуроров. Ну, это примерно та же процедура, которую мы проходили в прошлом году. Вы знаете, что все сотрудники органов прокуратуры прошли тестирование, кто в два этапа, кто в четыре этапа. Вот эту функцию будет выполнять квалификационно-дисциплинарная комиссия. Также она будет рассматривать вопросы перевода прокуроров из одной прокуратуры в другую или с одной должности на другую. Также будет рассматривать жалобы по фактам нарушения прокурорами действующего законодательства, кодекса прокурорской этики и выносить по этому поводу свои решения, то есть привлекать решать вопрос о привлечении к ответственности нарушителей. Для того, чтобы эти органы были сформированы и начали свою деятельность, сегодня практически во всех региональных и местных прокуратурах Украины были проведены конференции, на которых были избраны делегаты на всеукраинскую конференцию прокуроров Украины. Такая конференция была проведена в аппарате областной прокуратуры и еще в 11 местных прокуратурах. По закону, который вступил в силу сегодняшнего дня, от региональной прокуратуры избираются три делегата на всеукраинскую конференцию и от местной прокуратуры по два кандидата. Таким образом, путем несложных арифметических действий можно сказать, что прокуратура Харьковской области будет представлена 25 делегатами. На сегодняшней конференции работников прокуратуры Харьковской области из 250 сотрудников по штату присутствовал 201, то есть был кворум. И путем тайного голосования из пяти кандидатов, которые выдвинули себя в, в кандидатами в делегаты, были избраны трое делегатов на конференцию, всеукраинскую прокурорскую конференцию, которая по предварительным по предварительной информации должна состояться 22 апреля в городе Киеве в помещении Генеральной прокуратуры. Поэтому те делегаты, которые сегодня были избраны 22 числа, будут присутствовать и э, принимать участие в работе Всеукраинской конференции прокуроров Украины. Мне пришлось столкнуться с, за время работы в прокуратуре, когда голосование было проведено именно тайным способом, чтобы так сказать устранить возможность административного влияния на выбор сотрудников и именно это голосование показывает тот уровень доверия или авторитета тех делегатов, которые поедут, поедут представлять прокуратуру Харьковской области в Киев на всеукраинскую конференцию прокуратуры, работников органов прокуратуры. Почему я решил выдвинуть свою кандидатуру и принять участие в выборах? Потому что считаю, что Вновь создаваемые органы самоуправления прокуратуры – это именно тот инструмент, который соответствует современным европейским тенденциям и призван в первую очередь обеспечить соблюдение статуса прокурора и минимизировать влияние на прокурора при принятии решений со стороны политически мотивированных должностных лиц, либо же заинтересованных в решении конкретных уголовных дел по существу. Для себя я веду, вижу задачу первую, первоочередную – это там, в процессе общения со своими коллегами со всей Украины, избрать именно тех в Раду прокуроров и в коалиционно-дисциплинарную комиссию, которые бы понимали сущность нашей работы, нашу проблематику, но были достойными объективными порядочными для того, чтобы рассматривать как жалобы на неправомерное действие сотрудника прокуратуры, так и в целом принимать объективные решения по перемещению прокуроров на всех ступенях и вертикалях прокурорской системы. И я полагаю, что именно избрав достойных и порядочных людей в эти органы самоуправления, мы можем добиться того, чтобы ключевые посты в органах прокуратуры занимали именно те достойные люди, которые бы своими поступками и действиями вернули и подняли на новый уровень авторитет наших органов и смогли бы обеспечить таким образом, чтобы каждый человек, который обращается в органы прокуратуры, Мог быть уверен в принятии законных и объективных решений любым должностным лицом. Спасибо. Вопросы, коллеги, уточнения. Всем понятно. Что...